Привет, друзья! С вами я, Евгения, и наш канал Семейный Handmade. Сегодня вас снова ждет длинное видео, в котором я опять покажу, как можно сделать из обычных яичных лотков очень красивые подвески для декора дома по моей авторской технике глиняная шпатлевка. В прошлый раз я делала елочные украшения, ну а сегодня я покажу подвески, которыми можно не только украсить новогоднюю елку, но и подарить их на День Святого Валентина, 8 марта или любой другой праздник. Причем такие изделия могут стать не только дополнением к основному подарку, но и вполне себе самостоятельным небольшим презентом. Игрушки в этой технике получаются очень легкими, но при этом прочными. Выглядят такие изделия, как керамические игрушки, и на ощупь также на них очень похожи. А в конце этого видео я устрою для вас розыгрыш 3 наборов этих очаровательных игрушек. Ну что, давайте приступим к работе. В первую очередь нужно распечатать и вырезать выкройки будущих игрушек. Файл вы найдете в описании под этим видео. Также нам понадобятся яичные лотки, а точнее только крышки от них. В подсказке и в описании под этим видео вы найдете мастер-класс, в котором я очень подробно рассказываю и показываю, как сделать заготовки для росписи. А сегодня я просто повторю все этапы работы. Переводим выкройки на картон, и на одну игрушку вам понадобится 2 зеркально отраженные детали. Вырезаем и сшиваем детальки друг с другом фактурной стороной наружу, не забыв вставить петельку для подвеса. Не дошив игрушку буквально 2-3 см, набиваем ее синтепухом или холофайбером. И теперь уже дошиваем ее до конца. Теперь займемся глиняной шпатлевкой. Берем любую отвердевающую на воздухе глину или массу для лепки. У меня глина почти полностью засохла, но это не важно. И помещаем ее в глубокую тарелку. Заливаем обычной водой так, чтобы кусочек оказался полностью под водой. И оставляем на сутки или даже двое. Спустя время размешиваем глину до получения однородной смеси. По консистенции она должна получиться как густая сметана. Сначала покрываем игрушку смесью с одной стороны и оставляем сохнуть. Потом покрываем игрушку смесью с другой стороны и опять оставляем сохнуть. Дальше наносим еще один слой с одной стороны, потом с другой. По желанию можно нанести и 3-й слой, но я обычно наношу 2. Учтите, что по мере работы смесь будет густеть, и если с ней станет сложно работать, просто добавьте в нее немного воды и снова как следует размешайте. Теперь берем наждачную бумагу или наждачную губку или пилочку для ногтей и немного шлифуем игрушку со всех сторон. И снова покрываем игрушку глиняной смесью в 2 слоя с каждой стороны. Снова шкурим, протираем влажной тряпочкой и можно переходить к грунтовке. Берем белый акриловый грунт и покрываем им все заготовки в 1-2 слоя с 2 сторон с обязательной промежуточной просушкой. Начнем с самой простой игрушки – птички. Для удобства сначала делаем набросок рисунка простым карандашом и только после этого переходим к росписи. Рисуем крылышко в виде сердечка, намечаем грудку и рисуем глазик. Все то же самое рисуем и с обратной стороны. Теперь берем акриловые краски и раскрашиваем игрушку. Сначала я смешала розовую краску с голубой, чтобы получить сиреневый цвет, и раскрашиваю птички, спинку и голову. Все цвета основы я наношу в 2 слоя, чтобы перекрыть белый цвет подложки. Розовой краской раскрашиваю крылышки. А желтый – животик и клюв.
Цветом слоновой кости раскрашиваю глазки. Кстати, чисто белый цвет в этом видео я использовать не буду. Да и вообще я им пользуюсь крайне редко, так как белый цвет всегда выглядит немного неестественно. Поэтому, если у вас нет цвета слоновой кости, то добавьте капельку желтой краски или охры в белую краску и как следует размешайте. Также цветом слоновой кости круглой кистью делаю рисунок в виде горошка на крылышках. Также горошек можно рисовать обратной стороной кисточки, то есть кончиком ручки, или ватной палочкой. Розовой краской тонкой кистью рисую линии по диагонали. Сначала слева направо, а потом справа налево, чтобы в итоге получился узор в клетку. Птичка у нас будет как будто сшитая, поэтому коричневой краской тонкой кистью сначала прорисовываем все контуры, а потом по всем контурам рисуем стежки. Как я уже говорила много раз в прошлых видео, повторю и в этом. Все контуры делайте темно-коричневой краской, а не черной. Черной можно добавить акцентов, нарисовать зрачки или добавить глубины в некоторых местах. Если же вы будете рисовать все контуры черной краской, поделка будет выглядеть в лучшем случае по-детски мило и наивно, а в худшем грязно и очень контрастно. Не имея художественного образования, я очень долго шла к пониманию таких теперь, казалось бы, элементарных вещей. Поэтому я стараюсь акцентировать ваше внимание на этих важных нюансах. Рисуем брови, также имитируя вышивку, ну или что-то похожее на шов. И не забываем нарисовать на клювике ноздри. Черной краской рисуем зрачок. И обратите внимание, что они должны располагаться одинаково со вторым глазиком, иначе птичка у нас получится косоглазенькая. И белой краской, точнее цветом слоновой кости, ставим в зрачках блики. По желанию сухим спонжем или губкой коричневой краской немного тонируем торцы игрушки. Так, на мой взгляд, птичка выглядит более законченно. Все сегодняшние игрушки можно использовать в роли елочных украшений. Но также таких птичек можно использовать и для весеннего оформления дома, и для пасхального декора, и в виде топеров для комнатных цветов. Для этого только нужно убрать петельку и надеть птичек на палочки. Кстати, одна моя подписчица подсказала интересную идею – использовать такие игрушки для детского театра. Возможно, вам пригодится именно такой вариант. Переходим ко второй игрушке – пончику. Здесь ничего заранее рисовать карандашом не нужно. Сразу переходим к росписи. Сначала смешиваем несколько оттенков коричневой краски, от темно-коричневой до охры. Можно добавить и желтый цвет, и немного цвета слоновой кости. Все перемешиваем, но не до однородного цвета, а чтобы в краске встречались различные оттенки. Так мы постараемся передать цвет выпечки. Раскрашиваем пончик в 2 слоя, чтобы получить плотный цвет. Причем нижнюю сторону мы раскрашиваем полностью, а верхнюю лишь по краям, так как на пончике у нас будет глазурь. Глазурь я буду делать светло-розовый, и для этого белую краску смешиваю с розовой. К каждому новому этапу я перехожу только тогда, когда предыдущий слой краски полностью высохнет. Спонжем коричневой краской немного тонирую торцы пончика, создавая эффект подрумянившихся бочков. Охрой или желтой краской, опять спонжем, немного прохожусь по центру нижней стороны пончика и совсем немного по верхней стороне. Так добавится объем и подчеркнется эффект румяности выпечки. Добавляю к розовому цвету глазури еще немного белой и высветляю центр. Так пончик будет смотреться объемнее, а глазурь станет более глянцевой. Тонкой кистью коричневой краской рисую в хаотичном порядке небольшие черточки на глазури, имитируя кондитерскую посыпку. Также добавляю черточек краской цвета слоновой кости. И в завершении добавляю розовых черточек. Сначала я планировала сделать пончик только с посыпкой, но в итоге мне не очень понравился его вид, поэтому я добавила шоколадный узор. То есть тонкой кистью коричневой краской рисую волнообразную линию по всей поверхности глазури. Причем старайтесь делать эту линию где-то тоньше, а где-то толще. Так будет смотреться более правдоподобно и натурально. В
принципе, можно оставить пончики и такими. Они уже выглядят очень аппетитно. Но я решила добавить еще больше объема с помощью акрилового контура коричневого цвета и бронзового микробисера. Наношу контур поверх коричневой линии, имитирующей шоколад, и тут же, пока контур не высох, посыпаю пончик микробисером, который будет имитировать кондитерскую посыпку. Оставляем на просушку и любуемся результатом. Кстати, если таким игрушкам не делать веревочку для подвеса, а приклеить сзади магнит, то они станут яркими необычными магнитиками на холодильник. Переходим к третьей игрушке – пряничному сердечку с рисунком. Я решила нарисовать на сердечке очаровательную семейку курочки, петуха и цыпленка. Но, естественно, рисунок может быть абсолютно любой. Вы даже можете сделать сверху просто белую глазурь, и подвеска также будет смотреться очень нарядно и празднично. Но для тех, кто не ищет легких путей, предлагаю сделать несложный рисунок. Итак, наносим простым карандашом набросок и переходим к росписи. Раскрашиваю я тем же оттенком, а точнее смесью оттенков коричневой краски, что и пончик. Полностью закрашиваю заднюю сторону, а с лицевой стороны не закрашиваю только будущий рисунок. Наношу краску в 2 слоя, чтобы полностью перекрыть белую подложку. Охрой или желтой краской, сухим спонжем или губкой немного высветляю центральную часть задней стороны и немного прохожусь по лицевой стороне. Темно-коричневой краской, опять спонжем, тонирую торцы сердечка, имитируя подрумянившийся краешек. Теперь займемся сердечной семейкой. Цветом слоновой кости раскрашиваю петушка и курочку. Пока краска не высохла, добавляю курочке объема желтой краской. Наношу краску по краю и растушевываю ее к центру. Также желтой краской раскрашиваю цыпленка. А белой краской, точнее цветом слоновой кости, добавляю объема. Наношу краску в центр и растушевываю ее к бокам. Красной краской раскрашиваю гребешки и сердечки. Изначально я не нарисовала сердечко петушку, но потом решила его добавить. Оранжевой краской раскрашиваю клювы. Голубой краской раскрашиваю крылья курочки. А мятным цветом петушку. Коричневой краской рисую глазки и прорисовываю тонкой кистью все контуры.
Цветом слоновой кости рисую блики на гребешках, крылышках, сердечках и глазках. Сердечки уже выглядят очень симпатично, но так же, как и в случае с пончиком, я решила добавить объема с помощью акриловых контуров, которые будут имитировать глазурь. Красным контуром добавляю объемы на гребешки и сердечки. Голубым хамелеоном добавляю объемы на крылышки и животики. Коричневым контуром делаю шоколадные потеки сверху на сердечке. И немного посыпаю бронзовым микробисером. После высыхания контура коричневой краской подрисовываю еще больше шоколадных потеков. И белой краской рисую блики. Сердечки готовы. Такие подвески хорошо будут смотреться не только на елке, но и на кухне или в интерьере загородного дома. И не забывайте про идею с магнитами. В прошлом видео я показывала белого мишку в свитере с чашкой горячего чая. Ну а сегодня будет коричневый игрушечный медвежонок в штанишках на лямках. Делаю набросок простым карандашом и перехожу к росписи. Сначала красно-коричневой краской раскрашиваю шубку медвежонка с лицевой и задней стороны. Раскрашиваю в 2 слоя с обязательной промежуточной просушкой. Просто если не досушить первый слой краски, то при нанесении второго слоя краски смажется первый. Теперь синей краской раскрашиваю штанишки. Охрой раскрашиваю мордочку медвежонка. И также охрой, но жесткой сухой кистью прохожусь по всей поверхности шубки, делая цвет не однотонным и более интересным. Кстати, не бойтесь использовать метод сухой кисти в своих работах. Он поможет вам сделать поделки интереснее, сложнее и фактурнее. Бледно-розовой краской раскрашиваю подушечки на лапках. Красной раскрашиваю сердечки. Коричневой краской рисую носик, ротик и прорисовываю все контуры. Также коричневой краской рисую шов на голове, подтверждающий, что перед нами игрушечный медвежонок. И хотела нарисовать еще заплатку, но потом передумала. Цветом слоновой кости раскрашиваю глазки. Ей же делаю горошек на сердечке. Рисую пуговицы на штанишках и прорисовываю все швы и строчки.
Голубой краской рисую радужку. И чтобы сделать взгляд глубоким, высветляю ее по центру белой краской. И затемняю по верхнему краю темно-синий. Черной краской подкрашиваю носик и рисую зрачки. Белой ставлю блики, и наш мишка готов. Думаю, что кроме новогодней елки, мишки с удовольствием украсят детскую комнату или станут милой подвеской на ручку двери. Пятая игрушка – скворечник с влюбленными птичками. Мне кажется, эта подвеска идеально подойдет ко Дню Святого Валентина. Итак, делаю набросок и перехожу к росписи. Сначала краской цвета охра раскрашиваю скворечник в 2 слоя с каждой стороны. Теперь жесткой плоской сухой кистью коричневой краской слегка прохожусь по всему скворечнику, как бы подметая его. И обратите внимание, что тонирую скворечник я строго по направлению досок. То есть по центру у меня идут вертикальные полоски, а на дощечках сверху и снизу будут горизонтальные полоски. Сначала лучше потренироваться с задней стороны, а потом уже переходить на лицевую часть. Также сухой кистью делаю и границы досок. Не пытайтесь прорисовать все четко и ровно. Благодаря некой небрежности скворечник будет смотреться более реалистично. Теперь спонжем или губкой темно-коричневой краской тонирую торцы игрушки. И все той же темно-коричневой краской закрашиваю вход в скворечник, не затрагивая птичек. Светло-желтой краской раскрашиваю птичкам щечки. Сиреневой краской раскрашиваю головы. Да, птички у меня будут мультяшные, поэтому и такая цветовая гамма. Красной краской раскрашиваю крылышки. Розовой высветляю крылья. И добавляю на верхний край крыла немного сиреневой краски. Птичек я, кстати, раскрашиваю за один заход, не дожидаясь высыхания каждого слоя. Так у меня получаются плавные переходы цвета и много новых оттенков. Оранжевой краской раскрашиваю клювики и немного высветляю их желтой краской. Цветом слоновой кости прохожусь по крылышкам, немного высветляя перья. И также высветляю хохолки и ту часть головы, где будут нарисованы глаза.
Коричневой краской намечаю контуры и рисую глаза. Черной краской подкрашиваю глазки и углубляю пространство за птичками. Теперь темно-коричневой краской намечаю границы досок. И в некоторых местах рисую сучки. Черной краской добавляю в некоторые места глубины и выделяю акценты. Не забудьте также раскрасить и заднюю сторону скворечников. Ну что, переходим к последней на сегодня подвеске, к совушке. Делаю набросок простым карандашом. И здесь важно ровно расположить глаза, ведь именно они задают все настроение этой игрушки. И перехожу к росписи. Сначала раскрашиваю сову в темно-коричневый цвет с двух сторон в 2 слоя. Краской цвета охра раскрашиваю мордочку. Цветом слоновой кости раскрашиваю глаза. И чашку. Желтой краской раскрашиваю клюв. Салатовой краской раскрашиваю радужку глаз. Даю высохнуть первому слою и наношу второй. Теперь, не дожидаясь, пока краска высохнет, желтым цветом высветляю радужку от центра к краям. Дальше желтой краской на радужке рисую по кругу капельки. Причем в нижней части радужки они больше, а в верхней меньше по размеру. Светло-желтой краской немного высветляю клюв по центру. Голубой краской раскрашиваю чашку. Цветом слоновой кости немного высветляю все желтые капельки на радужке.
Темно-зеленой краской затемняю верхний край радужки и участки между желтыми вкраплениями. Также немного затемняю и нижний край радужки. Черной краской рисую зрачки. Темно-синей краской добавляю тени на чашку, то есть наношу краску по краям и растушевываю ее к центру. Цветом слоновой кости рисуем блики на зрачках. Обратите внимание, что блики нужно рисовать одинаковые на обоих глазах. То есть, если представить источник освещения справа, то и блики должны быть справа, и на левом глазике, и на правом. Если вы нарисуете блики зеркально отраженными, то взгляд получится немного раскосым. Ну или как будто ваша игрушка немного навеселе. Ну вы поняли, о чем я. Коричневой краской раскрашиваю напиток в чашке и рисую контур глаз. Добавляю складочку над верхним веком, прорисовываю клюв. И рисую реснички. Сначала коричневой краской намечаю крайние реснички. А дальше черной краской, самой тонкой кисточкой рисую уже все остальные. Реснички рисую и в левую, и в правую сторону, чередуя длинные и короткие. Кстати, реснички я рисую именно черной краской, так как они делают глаза такими открытыми, удивленными и добрыми. Цветом слоновой кости тонкой кистью рисую на чашке снежинку и добавляю блики. Жесткой сухой кистью охрой прорисовываю перышки на мордочке. Наношу краску из внутренней части мордочки наружу, делая ее пушистой. Старайтесь, чтобы концы линий получались вытянутыми и заостренными. Также охрой сухой кистью намечаю контур крыльев и немного тонирую все тельце. Ставлю точки и немного их растушевываю.
Теперь темно-коричневой краской просто мазками намечаю перья на крыльях. Немножко тонирую ушки и подчеркиваю оперение мордочки. Только теперь делаю мазки с внешней стороны внутрь. Черной краской подрисовываю контур крыльев. А желтой краской выборочно высветляю перышки на голове, грудке и крылышках. Осталось раскрасить совушек со стороны спинки, и наши подвески готовы. На мой взгляд, такие совята, как и котики из предыдущего видео, понравятся абсолютно всем, и ими можно украсить любой уголок вашего дома. Все игрушки сделаны, и пора перейти к тому моменту, который вы все так ждете, к розыгрышу этих очаровательных подвесок. Я приготовила для вас целых 3 набора игрушек. Наборы немного отличаются друг от друга, но каждый состоит из 6 подвесочек и 1 шишки, то есть из 7 элементов. Чтобы принять участие в розыгрыше, вам нужно выполнить 3 простых условия. Подписаться на этот канал, поставить лайк под этим видео и написать как минимум 1 комментарий под этим видео. 30 января я объявлю результаты в своем новом видео и выберу с помощью программы генератора случайных чисел 3 победителей, которым отправятся эти наборы. Я искренне желаю победы каждому из вас, и если бы могла, сделала бы все 80 тысяч наборов для каждого подписчика. Но так как это, к сожалению, невыполнимо, надеюсь, что хотя бы эти 3 подарка поднимут кому-то из вас настроение и подарят чуточку волшебства. Ну а на сегодня это все. Еще раз желаю вам всем удачи, волшебного настроения и творческих идей. До скорой встречи. Пока-пока.